Епископ Вениамин Милов. Письма. Ноябрь 1937 года. Дорогой младший, еще вот о чем хочется напомнить тебе. Как для принятия пищи существуют уста, так для восприятия помогающей силы Божией существует особый орган. Это благоговейная настроенность, которая есть итог частой молитвы. Так как ты часто и кратко не молишься, и Бога не просишь о своих нуждах со всем сердцем, то в тебе много порывистости, а она-то препятствует действию благодати или тайной силы Божией на тебя. В молитве храни сознательность. Прежде чем молиться, скажи себе: «Я к Тебе, Господи, хочу обратиться. Верую, что Ты есть примирный Дух, незримый и всюду присущий. Зришь Ты и меня, грешного, и готов слушать. Помоги же мне, великому грешнику, помолиться Тебе». Вот так мысленно уничижи себя пред молитвой и затем начинай читать правила. Помни при этом, как молились Богу древние евреи. Они Бога не видели чувственно, но лишь голос Его слышали явно от ковчега завета и поклонялись Ему без представления образов Его. Так и ты кланяйся и молись часто со страхом, и чувствуй себя пред Богом ничтожнее песчинки, грешным атомом, худшим самого ничто. Вот тогда-то в смирении твоем слезы брызнут из очей твоих, и познаешь ты, что есть умиление сердца, которое творит сам Бог в смиренных молитвенниках. Печалься и скорби затем о том, что твое исправление внутреннее остается на точке замерзания. Это из-за того, что ты небрежничаешь в молитве. Дай Бог тебе всегда становиться лучше и лучше. Ты исправишься в корне, начни лишь осуществлять свою задачу с молитвы и смирения. Обращайся и с великими и незначительными людьми одинаково вежливо. Тогда и пред Богом будешь стоять благоговейно, и через умиление взойдешь на ступень сердечного смягчения. Господь да хранит тебя, милый младший.